Хочу, знаете, кого похвалить? Сотрудников МВидео за их шикарнейшее чувство юмора. Тут недавно ходила, покупала бытовую технику. И мне в качестве подарка подарили сковородку. Блядь, я уже, мне кажется, в том возрасте, когда мне дарят сковородку, я дико этому рада, блядь. Хочу много сковородочек. Правда, я готовлю очень плохо, но не важно. Главное, что дома были сковородочки. Ну, короче, вот. Я, значит, такая... Всегда, извини, пожалуйста. Ну, в общем, короче, вот. Все, мы оформляем заказ. Мне выносят сковородку. Я такая, вау, какая ты красивая. Глаза в глаза, там, искра, буря, безумие. И мне говорят, слушайте, а у нас, короче, пакетиков нету? Несите в руках. То есть, как бы все это пространство проходило, типа, в торговом центре. Я думаю, заебись. То есть люди ходят с перцовым баллончиком, а я со сковородкой, блядь, по торговому центру. Думаю, опа, опа. Зато ко мне никто не подошел. Может, не потому, что я была сковородка, может, просто стрёмная. Неважно. Это все сковородка. Сковородка, кстати, классная. Не вам сказала. Ну, вот такой вот я поваренок.